Всем привет, кто сейчас смотрит на моем канале это видео. Внимательные, видимо, заметили уже, что на столе лежат спиннинги. Значит, разговор пойдет о рыбалке. Правильно. Вчера я получил из интернет-магазина вот такую коробочку. Абу Гарсия. Известная марка. Я думаю, каждый рыбак слышал об этом. Ну и как подарок к Абу Гарсии шла вторая коробочка. Здесь леска. Вернее, плетенка. Итак, пойдет разговор об этой черной коробочке Абу Гарсия, в которой у нас лежит катушка мультипликаторная. Для чего она мне нужна? У меня, в принципе, есть спиннинги. Сейчас покажу, какие. Чуть-чуть поближе. Потрачу ваше драгоценное время, пару минут. Вот и есть у меня вот такой спиннинг от Salma Elite. Тест у него, сейчас вам скажу, я уже не помню, 8,38. От 8 грамм до 38. То есть, среднетяжелые веса. Длина 2,70. Катушка стоит китайская, 60-ка, с байтернетом, все дела. Меня, в принципе, устраивает. Я его использую для тяжелых приманок. И иногда его ставлю на лодке в троллинге. Не совсем тяжелые приманки, конечно, но такие средненькие. Вот, скажем, вертушечка. Правда, уже этот самый якорек-то заржавел, надо будет поменять. И еще один спиннинг неплохой фирмы Berkley. У него, сейчас скажу, какой тестик. Тест. Где же ты спрятался, тест-то? Что ж такое-то был-то? Прям на глазах раньше был. Тяжелый, да. 15-40 грамм. Я его использую для тяжелых приманок, либо тоже на лодке при троллинге. И мультипликаторная катушка, само собой, тоже на нем стоит, чтобы и тяжелые веса можно было использовать и вылавливать рыбку тяжелую. Абу Гарсия, мультипликаторная катушка, бочонок так называемый. Модель 6601 C4. Сделано в Швеции. Все оригинал. Привезенный из Норвегии. В принципе, я в Норвегии был 10 лет. И там у меня и спиннинг был тоже Абу Гарсия. Правда, остался он там. Но катушка... катушку я привез. И решил я использовать легкие приманки. Бывает, смотришь, люди ловят нам легкие приманки, а я не могу этими спиннингами ничего сделать. Поэтому была приобретена вот такая палочка под мульт. Люблю я мульты, что делать. Тоже Абу Гарсия. Модель Венераты. От 2 до 15 грамм. Длина 2,20. И под нее нужна катушечка была. Решил я приобрести вот такую катушечку. Это, скажем, одна из лучших катушек Pro Max 3. Это не для легких весов, для таких, сороки прилетели, галдят. Надо будет пострелять немножко. Так, отвлекся. Это не для легких весов. Она, в принципе, от 10 до 40 грамм. При желании, в принципе, можно использовать и более легкие веса. Там, и 5 грамм люди кидают. Так вот. Это очень хорошая катушка, так что если есть возможность, приобретите.
8 подшипников, 7+1, передаточное число хорошее, 711. Ну, разгалделись сороки. Весом 207 грамм всего лишь. Шпуля 18 грамм весит. Магнитный тормоз там. И все такое. Вот, в принципе, есть данные. Можете поставить на паузу и посмотреть. Видно, да? 8 подшипников, передаточное число 711. 74 сантиметра один оборот. Рукоятки в смысле. И усиленный фрикцион 8 килограмм. 207 грамм весом. Размер шпули, ну, сколько, в принципе, лески, там, плетенки входит. 0,32 миллиметра, 135 метров заходит. 0,36 вот, миллиметра, 130 метров заходит. В подарок к этой катушке вот в интернет-магазине шла вот такая плетенка, 8-жилка. Все мы знаем, что существует 4-жилки и 8-жилки. 8-жилки более гибкая и у нее, короче, меньше проблем с растяжением, отстрелами и так далее. Советую 8-жилки всегда брать. Правда, это no name, как говорится. На упаковке не написано, какая фирма и так далее. Но написано, что сделано из японского материала. То есть сама плетенка, материал японский. Ну вот написано усилие, как бы 20 лб, это в принципе 9 килограмм на разрыв, 0,20 миллиметров. 330 ярд, это 100 метров. В принципе, ну, залезет и еще место останется, как говорится. В принципе, вот 0,2 туда, ну, как было написано, что 0,32 это 135 метров, то есть 0,2 будет, ну, в районе 200 метров почти можно намотать. То есть две такие можно намотать. Ну, когда есть возможность, да, можно намотать. Но когда вот нету, ну, вот сотка пришла. В принципе, сотки хватает, потому что забросы так и будут в районе там, ну, 80 метров. Я думаю, что в районе 80 метров, ну, вот такие средние приманки. Естественно, легкие будут гораздо ближе, там и 30 метров, и 20 метров разные. Может быть, даже и меньше, если совсем легкие веса. Итак, давайте-ка посмотрим, что в коробочке. А то, как обычно, мне в комментариях пишут много болтовни. Так, ну ладно, тут бумажки, как обычно. Так, тут схема разборки, я так понимаю. Неудобно одной рукой. Ну да, схема разборки с описанием, что означает каждая деталь. Тоже неплохо. Ну, гарантийный талон пожизненный, как обычно, у Оба Гарсия. Поролончик. И в нем вот спряталась вот такая чудо-катушечка. Коробочку я упакую в сторону. Ну что, давайте посмотрим, что поближе тут у нас. Как я говорил, 207 грамм. Я брал леворукую, потому что спиннинг я держу правой рукой, я правша. И левой рукой мотаю. Долго переписывался с интернет-магазином. Они как бы интернет-магазин не чисто рыболовный, а, ну, торгуют всем. И они долго не могли понять, блин, что я вообще хочу. Я им объясняю, мне нужна леворукая, но ручка справа. Как так? Да, леворукая, я правша.
Никак так, правша и леворукая. И я вот давай им объяснять, что катушка стоит сверху спиннинга, самой правой рукой держу я правша, левой рукой мотаю. Ну и в конце концов я все-таки, кое-как договорились, я ему выслал фотографии в интернете нашел фотографии вот этой коробочки и сказал, что обозначение вот должно быть такое вот: PMAX 3-L, леворукая, если R, то праворукая. Ну что у нас? На катушке то же самое. Так, дисплей не вижу. Фокус. PMAX 3L. Так, надпись. Так, где мое солнышко? Swedish Engineering. Pro Max. С другой стороны у нас Абу Гарсия, регулировка магнитов. Что еще тут было? Тут еще было 8 бэринг, 8 подшипников. Ну, выглядит очень красиво. У нее графитовый корпус, поэтому она и легкая, и прочная. Шпуля, что-то там покрытая титаном, что-то такое, я не помню точно. Алюминиевые ручки, естественно, веса никакого, ну и прочность хорошая. Резиновые ручки, ну, накладки сами, которые пальчиками держим. Фрикцион с трещоткой, очень хорошо. Тормоз центробежный, ну, чтобы шпуля не болталась, вы его шпулю пальчиком шевелите туда-сюда, так она болтается. Ну и подтягивайте потихонечку осевой тормоз, чтобы шпуля не болталась, плотненько стояла как бы. Ну и тормоз, само собой, магнитный. 5 магнитиков. Сейчас разберем, посмотрим, как она там выглядит. Сейчас я установлю камеру на штатив. Итак, поехали. Тут у нас есть, в принципе, вот такая, не знаю, как ее назвать, ну, короче, блокиратор вот этой вот крышки, где расположены магнитики. Мы вот просто ноготком зацепляем тут за такой выступ, отводим в сторону влево и поворачиваем крышку магнитов наверх против часовой, и крышка просто снимается. И вот тут у нас расположены 5 магнитов. Шпуля вынимается, вот она, 18 грамм. Люди ставят даже другую шпулю, еще более облегченную, и тогда, естественно, веса тоже будет гораздо меньше. Так она, в принципе, от 10 грамм до 40, а будут, ну, там, не знаю, от 7, от 5 грамм. Ну, при желании тоже 7 грамм кидается без проблем. А так, если вот поставить еще более облегченную шпулю, то будет еще лучше кидаться. Ну и вот, как бы, вот этот, видите, вот выступ. Сейчас на камере покажу. Видите, да? Нажимаем, и он как бы блокирует вот эту крышечку боковую. Шпулю ставим не вот так вот, не здесь, а потом засовываем, потому что там не встанет, там нужно попасть в пазы, ну либо просто прокрутить, а лучше ее вставлять вот так вот вовнутрь, прокрутили, да, она встала, тогда одеваем крышечку слегка вот в таком положении наверх. Видите, тут еще открыто. Оттягиваем вот эту ось блокировочную и по часовой закрываем крышечку и отпускаем ось.
Все, крышечка встала. И можно регулировать наши магнитики. Сколько тут, интересно, щелчков? Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 27. 27 регулировок. В принципе, по отзывам, кто пользуется этой катушкой, говорят, что тормоза работают идеально. Но самая проблема вообще не возникает с перемоткой, с бородами и так далее. То есть нормально отрегулировав, все у вас будет классно. И далеко летать приманки, и никакой бороды не будет. Ну, есть еще, я встречал видео на YouTube. Люди дорабатывают магниты, ставят более толстые. Блин, я сейчас из головы точно не помню, но, по-моему, у него по умолчанию стоит магнит там, 1,5, по-моему. Ну, в смысле, вот магнит этот самый, сейчас я открою. Магнит выполнен в виде таблеточки такой, цилиндрика. Он вот круглый и 1,5 миллиметра толщиной, насколько я помню. И человек ставил сюда 2-миллиметровые толщиной самые магниты, и тогда работал еще лучше. Ну, он, видимо, какие-то приманки другие кидал, и поэтому ему нужно было, тормоза немножко, чтобы были усиленные. То есть ему не хватало, может быть, вот этих регулировок, было уже почти в крайнем положении, или в крайнем, и вот он решил усилить и говорит, все классно к нему. Я потом пересмотрю еще раз это видео, найду где-нибудь. Вам ссылку не могу дать, сами, может, поищите. Может быть, есть смысл тоже купить отдельно вот эти неодимовые магниты, более толстые, и поставить. Это тоже практика будет. Я покидаю разные веса и приду к мнению, покупать мне эти неодимовые магниты или не покупать усиленные, либо оставить как есть по умолчанию. Вот катушечка работает. В таком положении держите палочку, нажали педальку, разблокировали катушку, и все, и кидаем. Катушка мотается. В обе стороны, в принципе, мотается. Само собой, вылетает в ту сторону. Когда разматывается, лесоукладыватель не бегает, стоит на месте. Вот смотрите, катушку я кручу, шпули, вернее, кручу, и лесоукладыватель на месте стоит. Как только делаем, чуть-чуть ручку крутим, все сработало, педалька назад вернулась, и пошел работать лесоукладыватель. Все укладывает. Один оборот ручки 74 сантиметра. То есть, в принципе, вы можете даже посчитать, насколько у вас улетает приманка, посчитав обороты. Скажем, например, 10 оборотов сделали, то есть 7 метров 40 сантиметров. 20 оборотов 14 метров 80 сантиметров, и в таком духе. Кто считать особо не умеет, то, я думаю, смартфон в кармане у каждого и калькулятор вам в помощь. Красиво выглядит, не правда ли? Черный лакированный корпус. Легкая. Очень классно пойдет на мой этот спиннинг Абу Гарсия. Спиннинг тоже очень легкий. Надеюсь, рыба не заставит себя ждать и будет хорошо ловиться. Все, коротенький такой обзор. Разбирать я ее полностью не буду, нет смысла, только пришла с завода.
Но, может быть, там сейчас вот, ну, как бы сниму, тоже выну там шпулю, ну, и добавлю, может быть, чуть-чуть смазки туда. И, в принципе, она вся как бы уже она в смазке. Втулки там латунные, то есть эта катушка не только для пресной воды, но и для морской рыбалки. То есть у вас нигде ничего не окислится и не покроется этим вот, скажем так, солями морскими. Все, буду собирать катушку, намотаю самую плетенку, 8-жилку, поставлю поводок, поставлю приманку, ну и покажу вам немножко. Ну что вам, господа, сказать? И смех, и грех. Грешно смеяться над больными людьми, над теми, кто наматывал сюда эту самую шнур. Установил я катушку на спиннинг, закрепил самый барабан, с плетенкой, чтобы крутилось. Ну, перевернул спиннинг вниз и мотаю, что так удобнее было, в принципе. Но чувствую, что-то не то, что-то заедать стало. И что вы думаете? Видите, полный барабан, даже сверху. Ну, я уже сам подумал, что-то, долго мотается, а тут не кончается и не кончается. С одной стороны, приятно, да, что здесь много, хоть и написано 330 ярд, 100 метров. Может быть, нолик не поставили? 3300, то есть километр. Ну, буду приятно удивлен. Если вот так посмотреть, как бы, ну, вот, диаметр вот этого внутренней, это самое, на который намотан шнур, и вот шнур, видите, синий, и еще вот сколько намотана, толщина-то какая. То есть еще и мотать, и мотать. То есть если я сюда уже чересчур намотал, а по идее должно влезать 0,2 около 200 метров, а уже чересчур, то есть метров 300 я уже намотал. И еще тут до хера. То есть полкилометра точно, наверное, вот этого шнура здесь на бобине. Ну, спасибо, конечно. Но сейчас придется делать лишнюю работу. Сейчас придется опять устанавливать эту катушку, ну, чтобы она вот так моталась. Не просто рукой мотать. И сматывать назад шнур. Ну, а дальше буду мотать, считая обороты. Вот, пока снимал, дождик конкретно ливануло. Буду считать обороты. Ну, я 200 оборотов сделаю. То есть по 74 сантиметра, 150 метров. Ну, посмотрю, сколько будет на шпуле. Может быть, чуть больше оборотов сделаю. Там видно будет. В общем, сейчас будет обратная операция. Смотка со шпули на бобину шнура. Ну вот, удалось смотать. Долго смоталось. Намотал 200 оборотов. Смотрите, почти полная катушка. И, в принципе, еще зазор для золотого ободка есть. Там миллиметр какой, 1,5. То есть можно, в принципе, домотать 200 оборотов. 200 оборотов это у нас примерно 150 метров. Ну, еще немножко домотаю, посчитаю, сколько оборотов. Жалко, не поставил этот самый счетчик. В принципе, есть у меня счетчик, но в гараже достаточно далеко. Надо ехать, в гараж. Было бы, интересно по счетчику посмотреть, сколько метраж вот этой 0,2 влезает на катушку. Ладно, еще домотаю чуть-чуть. В общем так, господа, пока мотал, солнышко вышло, это радует. Вот, смотал что-то, еще дофига осталось. Вот, можно заметить по намотке. Видите, где синяя кончается плетенка и вот где отверстие черное, вот еще дофига. Намотал 250 оборотов, то есть примерно это у нас будет
50, ну, где-то 170 метров, 180. Вот, по золотое колечко, по золотой ободок, вернее, намотал. Вопрос, не знаю, в комментариях попробуйте написать, кто пользуется именно этими катушками Pro Max 3. Наматывает не совсем равномерно. Ну как, бегунок, да, бегает справа влево, нормально, в принципе. Наматывает неравномерно в том плане, что вот эта левая часть немножко больше наматывает. Ну, тут как бы сейчас особо не видно. Ну, вот когда домотал эти самые 50 витков, 200 я намотал, потом 50 еще докидал. Ну, как бы вроде выровнялось. Так, по моим ощущениям, что вот слева больше наматывало, чем справа. Хотя бегунок бегал и туда-сюда нормально, и по по плетенке видно, что до самого края доходит. Не знаю, как бы так. Ну все, сейчас установлю поводок, прицеплю приманку и покажу. Ну вот, все установлено. Поводок стандартный. Польский, 20 сантиметров, 0,23 миллиметра, на разрыв 10 килограмм. Так как плетенка тоже на разрыв 9 килограмм, 20 лб. Вот так это дело выглядит все у меня. В Абу Гарсии очень классно, здесь есть фиксатор приманки, такой подпружиненный, можно зацепить крючочком. Так видно они? Да, вот так. Вот. Ну вот, палочка готова. Можно идти на рыбалку. Посмотрите на мои руки. Видно на камере? Видно синие полосы. Это от плетенки. В общем, господа, я с этим делом справился. Все хорошо вроде. Осталось это опробовать на воде. Но меня дико мучает вопрос, сколько же здесь на бобине шнура. Жалко, вот я счетчик не поставил. У меня в гараже померить, сколько, влезает на шпулю. Ну и хотелось бы узнать, сколько осталось здесь. Вот что значит no name, то есть безымянные самые прибамбасы покупать, шнур. Да, приятно, что здесь много, но, тогда, в принципе, и верить нельзя ничему, то, что написано 20 лб, разрыв 9 килограмм. Хотя можно, в принципе, это дело проверить. Есть весы, рыболовные, соответственно, до 50 килограмм. Можно, привязать и попробовать потихонечку натягивать и посмотреть разрыв, на чем произойдет. Кстати, я так сделаю, будет интересно, кстати, посмотреть. Что еще меня мучает, Пальцы синие от шнура. Интересно, через какое время сползет краска, когда я буду пользоваться этим делом на воде. Ну ладно, пресноводная вода, реки, озера, меньше воздействует на шнур, но если на море, я тоже планирую поехать на море половить, то, я думаю, краска быстро сползет. Порой мотал, и я держал в пальцах, чтобы натяжение делать. Не сильно, конечно, тянул, но и пальцы можно порезать. Греется, сами знаете. Так натягивал, чтобы более-менее намотал на шпуле. Если сильно натягивать, то витки врезаются друг в друга. Так вот, наматывал, держа пальцами, и аж порой, хоп, тормоз такой, пальцы прилипают к шнуру. Такое ощущение, что, я думаю, мужчины все пользовались красками различными, красили стены или еще что-нибудь. И вот, знаете, ощущение, когда трогаешь пальцем и прилипает.
И вот такое же было у меня ощущение, когда вот я шнур держал, наматывал, и вот иногда вот стопорило, аж прилипали пальцы к шнуру. То есть сырая краска, ё-моё. Вот дают. Так, ну что еще я хотел сказать? Да ничего, в принципе, уже все сказано, все написано, все, что знал, рассказал. Давайте закругляться. Попозже, когда опробую спиннинг, ну и катушку, естественно, спиннинг тоже не был на воде ни разу. Пробую на воде. Может быть, что-нибудь поймаю, может быть, нет. В описании отпишусь. Ну, напишу, что там ловилось на такой-то воде, поймалось то-то и то-то, или не поймалось. В общем, смотрите видео и заглядывайте в описание тоже. По цене, что мне это обошлось. На eBay я видел такие катушки, ну, что-то в районе $80, ну, плюс доставка, естественно. И растаможка, я попадаю на растаможку. У себя в стране я в интернет-магазине купил за 131 евро вместе вот с этой самой плетенкой. В принципе, я так прикинул, в принципе, те же деньги, если бы я купил на eBay эту катушку, но без плетенки получилось бы. Ну вот как бы так. Ну, кому понравилось, подписывайтесь на канал, жмите колокольчик, чтобы не пропустить еще видео о рыбалке, различные другие обзоры. Там будет не только рыболовные снасти, другие обзоры, ну и видео по рыбалке, о трофеях. Все, всем удачи!